Были на рынке сегодня, зашли на рынок. Значит, рынок какой? По улице Школьной, да? да. По улице школьной, рынок центральный рынок возле автовокзала. Креветочки. Креветочки довольно такие крупненькие, сравнительно с теми что носят на пляже покрупнее. 100 грамм 25 гривен. И мидии взяли маринованные. 100 грамм почем там? По 35. По 35 гривен. Сейчас будем пробовать. С львовским пивасиком. Он папа уже открывает. И львовское пиво тоже на этом рынке в магазине. Бутылка 2,5 литра. Сколько? Столовая. А, в столовой 40 гривен. В 40 магазинах сорок пять, 45-46. Где-то вот так. Сказал папа, что пива нельзя пить на пляже много. Конечно. Сказал купить термос, буду кофе пить. Чай, зеленый. Чай, зеленый. Зам... Заморский соус Да. да. Заморский. А ты хорошо, я буду чай, ты что будешь пиво с креветками? А не Конечно, наглый такой. Мне не даешь. Вот так вот всегда. Видите, какой меня папа жадный. Себе креветки спивал мне термос. И ща, Если и в зеленый соус. Если ты с креветками будешь вот этот мячик плавать. Да? Сверху, в пузо. А я потом в Чернигов приеду, сгоню калории, все, что наела. Mm -hmm. На тонны и отдых, чтобы кайфовать. Пейте, есть, шо... есть все, что хочешь. О, oh, сейчас на дискотеку пойду, можно? Не забудь с тобой зонтик взять. Зонтик? Да. А соломенный? Да. Ну, вместо этого будет. Вместо чего? Шеста. Вместо шеста? Хорошо. Хорош.